Ирландская компания Dimplex – бренд номер 1 по производству современных электрокаминов. Изделия отличаются стильным дизайном, высоким качеством и безопасностью. Электрический камин станет уютным дополнением в интерьере вашего дома или квартиры. Представляем очаг Dimplex Revolution RBF30, в котором реализована уникальная технология эффекта живого пламени. Общую картину реалистичности дополняет зона топки, декорированная имитацией кирпичной кладки и качественные муляжи дров, похожие на настоящие деревянные поленья. Регулировать уровень подсветки в зависимости от освещенности помещения, а также выбрать режим мерцания для усиления эффекта живого огня легко с помощью пульта дистанционного управления. Очаг можно встроить в стенную нишу или подобрать для него подходящий портал. Идеальным вариантом для модели Dimplex Revolution станет портал Америка, выполненный в классическом стиле. В обрамлении удачно сочетаются тонкие колонны, узкая столешница и невысокий пьедестал. Купить электроочаг Dimplex Revolution RBF30 и подходящий портал для него можно в нашем интернет-магазине SDM Climate. Также на сайте вы можете ознакомиться с другими каминами ирландского бренда.